Всем добрый день. Вот хочу представить установленный наш памятник в 2019 году. Значит, здесь была проведена работа. Цоколь здесь уже был, как видите. Он уже заливался до этого. Ограда тоже была. Мы, значит, переустановили один памятник. Установили второй. Поставили вазу с кубиком. И засыпали все красиво гранитной крошечкой. Стоимость данного проекта составила 92 тысячи рублей.